Почему? Почему? Давай узнаем. Ты когда-нибудь вдруг апчхи и даже не понял, почему это случилось? На самом деле чих – это не случайность. Это умная защита нашего организма. Когда мы дышим, в нос попадает воздух, а вместе с ним маленькие частички, пыль, пыльца или даже микробы. Внутри носа есть чувствительные участки. Они сразу замечают, если что-то лишнее попало внутрь. И тогда они отправляют сигнал в мозг. Мозг очень быстро понимает, нужно очистить нос, и дает команду. Иногда мы даже не успеваем подумать, а наш организм уже все сделал за нас. И вдруг апчхи! Это происходит очень быстро. Воздух вырывается наружу и выталкивает все лишнее из носа. Вот так наш организм защищает нас каждый день, даже когда мы этого не замечаем. У тебя тоже миллион почему? Тогда пошли узнавать вместе.